сообщили по телефону, что на воскресенье назначено первое предварительное следствие по его делу. Он, не отвечая, повесил трубку. Ка сразу решил, что пойдет туда. Процесс начинался. Предстояла борьба. Этот первый допрос должен был стать последним. Погода в воскресенье была плохая. Ка чуть не проспал, из какого-то упрямства он не пожелал ехать. И все-таки он бежал бегом, стараясь успеть ровно к девяти, хотя ему даже никто не назначил определенный час. Все начиналось со второго этажа. Так как Ка ни за что не решался спросить, где находится следственная комиссия, он придумал себе столяра Ланса. И в те квартиры, где двери были закрыты, он заходил и спрашивал, не тут ли живет столяр Ланса.